чипсы дома. Потому что все очень любят чипсы, но они в магазине вредные. Мы решили сделать свои, да? Нам надо картошка, масло, соль и можно разные приправы. Сначала я почищу картошку. Чипсы выглядят. Они круглые и круглые. То есть картошку нам надо порезать и очень тоненько, правильно? Да, вот так. На У тебя сыро. будет сырорезка, у Сани будет терка. Давай я покажу, что делать именно. Берешь эту в руку, терку держишь. Видишь штука? Давай картошку внутрь. Крепко держи. Ты вот неправильно держишь, надо крепко держать. Эти пальчики вот так. Видишь, получается чипсинка такая маленькая. Вот, 2 чипсинки, 3 чипсинки получилось. Ясно? Понятно. И вот так вот, надо только аккуратненько, надо всю картошку засовывать так. Ясно? Вот так все, хоп. И вот чипсинки получаются, ясно? Сырорезки. Лёша, Я свои ты сырорезки. берешь, Да. ты режешь не вот, хотя можешь и отсюда, все равно. Можешь отсюда Короче, как начинать, всегда. Получится длинные. Да, просто как Вот чуть-чуть всегда. длинный. Ясно? Да. Если будет неудобно это, можешь взять две чистилки, и тоже хорошо. Да. Можно еще так. Можно я так попробую? Да, может тебе так удобнее будет, давай. Вставай. Раз, чипсинка. Молодец. Опа, сразу. Давай. У тебя не получается? Нет. Смотри. Можно Да, взять это удобно. чистки овощей. Так же, как чистить. Только вот хоп. У тебя получаются кусочки такими тоненькими. И что, что у тебя помочь? Хорошо. Будешь чистить? Да. Чипсинка удобно. Все, давай я тебе помогу, а то у тебя там что-то странное. Чипсинки. Давай. Мои любимые. Вот что у меня получилось. Такие чипсы. Чипсы, да? Что теперь надо делать, знаешь? Знаю. Что? Их вот этими штучками делать, а потом микроволновку. Микроволновку? Микроволновку. Леша, что надо делать? Надо всякими приправами так. Сольки обязательно посолить. Хорошо. Не забыть. А теперь я расскажу. Сначала, Масло. так как мы будем ставить микроволновку, нам надо масло, чтобы чипсы не ширили в тарелке, ясно? То есть сейчас Сейчас надо их разложить вот так. мы наливаем немного масла. Леша, себе сам нальешь. Берешь и чипсы макаешь сюда с двух сторон. Ложишь. Понятно. Давай вместе со мной, давай, чтобы быстренько было. Макаем. Ложим.
Да. Смотри. Щепотку бери. И главное, не одну щепотку на одну чипсинку, а всю щепотку надо будет на все чипсинки, хорошо? Да, на все. Давай за тобой. Все, я думаю, нам хватит. Я просто обрукаю чипсы, да. Маленькая, вот этой приправы давай чуть-чуть. Это я. Да. Такой большой, так, не надо открывать. Видишь, сыпется все равно. Дай по бокам. Можно нет? Можно? Можно я. Тогда по бокам давай. Ну, бок, ну, тебя посерединке, а сбоку нет. Все, ну, можно. Чуть-чуть первые пойдут в микроволновку? Да. Давай, бери тарелку, неси в микроволновку. Давай. Открываем микроволновку. Нет, а что? Микроволновку. Микроволновку? Микроволновку открывай. Микроволновку. Микроволновку. Все, закрывай. Ты аккуратно поставила? Аккуратно. Включай сюда. Она Да? выключается. Одну минутку пока поставим, надо следить. Хорошо? Ну, не так, ты подойдешь потом через полминутки. Пойдем посмотрим, что у Леши делается. Микроволновку. Мне там нравится. Микроволновка. Микро. Микро. Волновка. Волновка. Волна. Соня, что за Давай. Еще раз скажи. Смотри. Микроволновка. Микроволна. Микроволна. Микроволновка. Микроволновка. О, еще раз. Нет. Еще минуты две. Жирные. Иди вытирай руки, и сейчас будешь с приправами. Щепотку соли. И надо не одну щепотку, а на все чипсы сразу. Давай. Еще надо щепотку соли. Да. Можно я тебе помогу? Да. Леша, тебе вот это. Держи. Ой, соль просто высыпать нельзя, потому что высыпите соль будет худо. Так, ну, теперь надо Насыпать этим. наоборот будет. Все. Чуть-чуть открыть. Лизаные чипсы готовы. Все? Давай. Готово. Точно? Ну ты. Ладно, давай посмотрим. Чипсинки. Если кто еще. Ай, горячо. Леша, ставь свои. Пошли на стол туда, пойдем. А бандиты? Нет, А чипсы, которые готовы. Кто хочет? Ладно, давайте мы уберем отсюда. Еще не показывай. Ох. Надо еще поставить. Почему меня так рано позвали? А на сколько? На 5 минут ставь. 5 минут. 5 минут. У меня вообще чипсы Видишь, они должны прилипать. Они приготовились прилипли. Ну как, чипсы? Приправки мало. Приправки? Ты хорошо себе насыпал? Вот твои приправы. Все? Понравились нам чипсы? Да. Да. Будем что делать? Да. Ну что, будем советовать делать всем такие чипсы? Но. Делайте все такие чипсы. Вкусные очень чипсы получаются. Да. Ставьте в микроволновку на 5 минут. Только смотрите, чтобы они не сгорели.